Здравствуйте, рыбки! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака зодиака неделя с 15 по 21 июня. Давайте мы посмотрим, что ожидает вас по дням недели, начиная с понедельника и заканчивая воскресеньем. Я напомню, что вы можете подписаться на мой YouTube канал, оставить лайк или сообщение под этим видео, пишите, не стесняйтесь. Также не забудьте подписаться на мой YouTube канал, кто еще этого не сделал. Рыбки, кроме того, напоминаю вам о существующей сейчас акции на моем YouTube канале «Нумерологический разбор даты рождения». Кому интересно, пишите, читайте условия во вкладке «Сообщество» и в сообщениях под этим видео также. Буду очень рада видеть вашу дату рождения. Возможно, она попадет в число победителя, да, соответственно, и я ее разберу. Итак, давайте посмотрим, что же происходит у рыбок. Неделя с 15 по 21 июня. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Так, что мы видим? Первый акцент — семья, иерофант, шестерка кубков, семерка пентаклей, какие-то неоправдавшие себя ожидания, возможно, обманутые ожидания, потому что есть семерка мечей, и, возможно, какие-то конфликты, разногласия с этим связанные. По пятерке жезлов, принцу мечей. Ну, давайте посмотрим. Первая карта у вас королева кубков, карта вашей стихии, карта вашего водного знака зодиака. Казалось бы, очень хорошее начало вместе с картой маг, картой волшебника. Да, очень оптимистичное начало, где вы очень активные, вы энергичные, вдохновленные какой-то идеей, каким-то важным для вас делом, которое вы любите, в которое вы эмоционально вкладываетесь, потому что есть королева кубков. То есть вы настроены на успех, вы настроены на то, чтобы достичь какого-то для вас результата, соответственно, потому что вы вот в какое-то дело влюблены, или вот что-то вам очень нравится, и вы, собственно, очень позитивно, оптимистично смотрите на вещи. Много энергии, много желания работать на себя, что-то творить, создавать, созидать. То есть карта очень хорошая на самом деле. Следующая карта у вас карта семерка пентаклей. Кстати, для одиноких рыбок может быть хорошая возможность познакомиться с кем-то. Дальше идет карта семерка пентаклей. И вот здесь вот как сожаление о том, что не получили того, чего ожидали, нет того результата, который рассчитывали получить. Вложили много усилий, много времени, денег во что-то или вот что-то такое, но не получили результата. И здесь сожаление о потерянных усилиях или ресурсах. И также попытка оценить ситуацию, понять, а что еще я могу сделать, как я могу ситуацию изменить, возможно, что-то доработать или где-то вот что-то поменять в своей жизни, да, чтобы получить все-таки тот урожай, на который вы рассчитываете. Давайте посмотрим, почему семерка пентаклей здесь у вас выпадает, рыбки. Здесь десятка кубков, это может иметь отношение к вашей семье, потому что десятка кубков — это все, что касается вашего душевного благополучия и семейного благополучия. То есть вы чем-то не совсем довольны, может быть, нет того, чего вы хотели от ваших отношений с близкими, может быть, нет той эмоциональной поддержки, может быть, нет каких-то финансовых моментов, составляющих, да, которые касаются вашей семьи, здесь не реализуются. Или вы там, не знаю, внуков хотели, никак вам их не подарят, да. То есть вот, ну это грубо говоря, да, такие уже примеры. То есть вот вы чего-то ожидали и не получили, там от своих детей, от своих мужа, жены, неважно, вот, да, не оправдавшие себя ожидания. Шестерка кубков тут же делает отсылку опять на семью, на уют в семье, на желание, чтобы этот уют был. Вот эта вот теплая обстановка, чтобы было спокойствие, чтобы, да, была вот такая вот хорошая коммуникация. И также шестерка кубков — это все, что связано с прошлым. То есть какие-то ситуации, происходившие в прошлом, могут напомнить здесь о себе, как будто были люди из прошлого. Напомнить о себе, кто-то вам может позвонить или написать, или, да, кто-то из друзей случайно встретится где-нибудь на улице. То есть это какая-то отсылка к прошлому, ностальгия о прошлом, воспоминания вашим о чем-то, что было ранее, что было в прошлом. Тут же карта сила, ощущение силы, влияния вашей власти, способности договариваться с вашими детьми и близкими, проявлять свою силу в умении
какой-то эмоциональный подъем сохранять, эмоциональный такой позитивный настрой по этой карте. Сила в том, чтобы как будто бы попытаться сохранить уют и спокойствие, опять-таки, в вашем доме. Сильная карта льва, может быть, общение с человеком знака лев. Следующая пятерка жезлов тоже, по сути, карта льва, но она больше показывает в общем значении борьбу и преодоление препятствий, какие-то конфликтные ситуации, которые могут у рыбок возникать, разногласия из-за чего-то, и вместе с четверкой мечей это загоняет вас в тупик или заставляет о чем-то задуматься, заставляет покопаться в себе, в своих мыслях, в своем сознании, такой самоанализ пройти, самокопанием заняться. То есть что здесь происходит, почему это происходит, почему со мной. То есть вы как будто паузу делаете, остановку. Может быть, вас этот конфликт выбивает из колеи, или какие-то трудности вас, временные трудности вас останавливают, как будто бы заставляют вас остановиться. Может быть, даже у кого-то как проблема какая-то со здоровьем или еще что-то, вы берете выходной день, да и все. Дальше идет карта Иерофанта. Это карта брака, карта семьи, семейных отношений. Да и в целом карта брака очень традиционная. Она говорит о принц дисков, о том, что вы хотите все-таки довериться как высшему, как это сказать, высшей силе, что ли, по принцу дисков, не торопить события, старайтесь, веря в удачу, относиться терпеливо к чему-то, с выносливостью, да, терпеливостью, неспешностью в каких-то вопросах. Возможно, по Иерофанту вы мудрое решение принимаете в чем-то не торопиться. Или здесь какие-то важные, мудрые, опять-таки, решения, касающиеся земного знака. Это девы, тельцы или козероги. Иерофант, да, Иерофант. Кто-то может как будто бы как настраивать себя на там, создание семьи, на принц дисков, на том, чтобы сделать этот важный шаг, да, то есть расписаться, допустим, создать семью. Принц дисков. Но опять-таки здесь такая она неспешная, неторопливая. Может быть, вы ожидаете кого-то из своих родственников. Здесь ожидаемое событие, касающееся вашей семьи. Ожидаемое что-то, да, что не происходит вдруг внезапно, это спланированное нечто. При этом принц мечей, воздушный знак, воздушная стихия, на субботу, возможно, общение с воздушным знаком, потому что здесь же еще есть королева мечей, то есть весы, близнецы, водолеи, либо какие-то прямолинейные честные разговоры, прояснение каких-то ситуаций для вас, вопросов важных, обострение этих вопросов в обсуждении. И по рыцарю мечей здесь много порывистости, может, много гнева, много какой-то вот сарказма даже, да, в общении. Здесь есть желание другого человека, может быть, контролировать или донести свою точку зрения во что бы то ни стало, то есть как будто доказать свое. И при этом семерка мечей, следующая карта обмана и хитрости. Может быть, сталкиваетесь с ложью или предательством, либо сами стараетесь хитростью добиться какого-то результата. Может быть, занимаетесь самообманом, когда хотите видеть все в другом свете, не так, как оно есть на самом деле. Вот вы так себе думаете, так представление о себе сложили о каких-то вещах, и при этом другие с вами не согласны, но вы вот хотите в это верить, да? То есть такой самообман. Ну, либо вас обмануть могут. И тут же шестерка жезлов. Но тут больше как желание достичь победы или результата любой ценой. То есть желание, может быть, каким-то обманным путем или какой-то хитрой схемой достичь результата. И также здесь может быть и появление кого-то, здесь какая-то встреча, где кто-то пытается вас обмануть. Может быть, вы стараетесь раскусить здесь какой-то обман и поступить мудро и разумно по шестерке жезлов, то есть не оказаться проигравшим, быть выше этой ситуации, соответственно, да. Поэтому шестерка жезлов, victory, победа, необходимость поступить здесь мудро, несмотря на вот эту семерку мечей. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний второй прогноз для вашего знака зодиака, для рыбок, мы завершаем. Всем желаю всего самого хорошего, берегите себя. До скорого!